Очи черные, очи карие, как люблю я вас, черные красочки. Всем добрый день, меня зовут Роман, канал Red Decoration. Ребята, сегодня камин, лофтовый камин, и на нем будет декоративная штукатурочка бетон. Вот так вот она красивенько смотрится. Мы долгое время с заказчиком не могли определиться, какой здесь будет декоративный материал на этом камине. Выбирали очень много вариантов, я даже делал пост в Фейсбуке, было много интересных советов, довольно-таки интересных, но заказчику тяжело было определиться. Прошло определенное время, и все-таки, когда был сделан уже больше образец у меня, это я специально делал, именно подбирал цвет. И когда его здесь поставили, то уже решили делать такой материал. Это материал от торговой фирмы Дарика Арт-бетон. Всего у меня будет 3 цвета. Первый цвет вот такой вот темный будет. В принципе, это основной цвет. Потом немножечко серый и местами буду добавлять белый цвет. Перед нанесением арт-бетона поверхность я прогрунтовал грунтовочкой микрофон. Не микрофон вместе, а микрофон отдельно, потому что микрофон это для того, чтобы петь или говорить. А эта грунтовка называется микрофон. Тоже этого же производителя. Значит, сейчас я, ребята, раскину цвета. Более-менее с каким-то рисунком и как попало, основные серый и темный. И потом уже где надо будет, буду добавлять там темненький, там белый. Материал позволяет работать очень длительное время. То есть я могу им просто рисовать и отходить и подправлять то, что мне не нравится. Реально это тот бетон, который мне нравится больше всех. Не просто как везде серая масса, да, или серая шпаклевка. Это реально бетон. Что делаю? Этот серый цвет очень светлый. Но мне надо оставить какую-то светленькую полосочку, поэтому я ее решил сделать. Все остальное я заполняю темным цветом. Смотрите, там уже заполнил темным цветом, просто решил нарисовать светлую полосочку. Значит, смотрите, вот белый, более такой светло-серый цвет. Я сразу буду наносить весь камин, потому что я полностью успеваю, отхожу, смотрю. И пойдет эта полосочка у меня отсюда сюда. Материал чем-то себе напоминает караед. Что-то такое. Вот я ее прорисовал. И все остальное буду тут чуть-чуть шире хочу. Вот. И все остальное буду заполнять темным цветом. Я сейчас здесь покажу. При этом я оставляю небольшие такие пропуски, чтобы было видно основу, было видно углубление. Также их оставил там пропуски и на темном цвете. Вот они такие небольшие пропуски. Их надо оставлять, чтобы материал выглядел как будто интересней. И сейчас наношу уже основную массу, основной свой цвет. Просто здесь немножко покажу. Переставил камеру, чтобы вам было лучше видно. И также буду оставлять пропуски. Вот получился там, получился там. И хорошо. Где-то небольшие. Не такие вот, как здесь сильные. Здесь я могу добавить. И заполняю полностью все. Здесь по краю смажу цвета. И материал сразу же разглаживаю. Вот. Вот, думаю, вот взял вспомогательную камеру, думаю, вам хорошо видно. Вот такие вот небольшие делаю пропуски, чтобы они не были какие-то ровные, вот как здесь, надо будет их подправить. Вот. И таким образом натяну полностью весь камин. Думаю, издалека вам понятен смысл рисуночка, который я делаю. И времени у меня нету сильно так снимать. У меня есть приблизительно минут 15, чтобы это все дело заполнить и работать дальше. Поэтому я все тупо заполняю.
Не буду, ребята, останавливаться на этом деле. Просто я, в принципе, что хотел здесь показать, уже вам показал. Потому как действительно надо работать. Значит, я заканчиваю, ребята, наносить слой. Этот бетон делается в один слой. И получилась у меня вот такая какая-то беда. Есть какой-то рисунок. Что-то есть какие-то пустоты. Возможно, какие-то пустоты можно сделать помельче, но потом буду смотреть. Сейчас я буду по белому набивать серый цвет. Немножко густой материал у меня, конечно. А по серому набивать, по темно-серому, более светлый цвет. Обычная щетка. И пошел делать какие-то углубления. Добавлять цвет. И теперь светлый цвет. Прямо вот так вот беру на щетку и начинаю вбивать. Сейчас я внизу вам покажу. Еще раз говорю, делается быстро. Считайте, я снимаю почти все в реальном времени. Видите, цвета начинают смешиваться между собой. Уже становится, как сказать, еще они не смешаны, но уже у нас оттенки смешиваются, общий вид. Вот. Чтобы не было такого явного, знаете, перехода. Все-таки это ж не камень, это какой-то бетон. Вот. Вот так вот. Значит, смотрите, ребята. Так, там видно. Вот кельмочка. Нанес светло-серый материал. Вот так вот. Щетка обычная, одежная. И начинаю вот так торцевать на стене. Вот. Раскидываю. Попало где-то в углубление, значит, попало. Мне надо смешать цвета. Видите, да, уже? Получается, когда я смешиваю, не такой пестрый, яркий переход по цвету, как был, когда я нанес только первый слой, а уже начинает смешиваться. Это, видите, камин немножко изменился. Я создал такой основной фоновый рисунок. И уже в скором времени, минут через 10, мне надо будет его уплотнять. Значит, сам материал работает, ну, очень похож как караед. Поэтому уплотнять я его буду пластиковой терочкой. Я просто жду, чтобы он немножко привялился и цвета так не смешивались. И когда вы разлаживаете пластиковой терочкой, в материале присутствует какой-то камушек, и он делает такие небольшие царапинки, которые действительно присутствуют в бетоне. И уже заглаживать, когда получились эти царапинки, буду венецианской кельмой. Ну, естественно, где мне не нравится, я буду добавлять и черный цвет у меня еще есть, более темный, и еще есть, напоминаю, у меня белый цвет. Ну, а сейчас я пока жду минут 10-15. Мне пока нечего делать, потому что начну уплотнять, начнет все сильно смешиваться. Видите, я попробовал уплотнять еще, и цвета сильно перемешиваются. Хочу, чтобы немножечко все это дело у меня подсохло. Ну, а пока у меня вот такой вот, ребята, вид камина. Видите, где-то большие капли есть, вот как здесь получились. Можно их, в принципе, и снять, а можно будет их и загладить. Вот так вот. Ну, пока жду. Погода, конечно, сегодня сильно не располагает к работе. Солнышка нету. Дождь прекратился с утра. Так, смотрите, в какой красоте опять работаю я, опять в горах. Далеко от города. А мы здесь работали. Я показывал видео, влог. Вышел пока подышать свежим воздухом. Везде лес. У нас, кстати, уже на базаре продают белые грибы. Надо будет в воскресенье съездить. Что, я пока отдыхаю еще.
Жду, пускай подсохнет, привялится материал. Да, кстати, если поговорить о свете, многие же говорят, ну как, надо такие источники света, такие, мне до лампочки, я и так разбираюсь. Я просто себе вот купил 2 таких светодиода. Видите, один и второй. И мне и видно работать, я их вдоль стены ставлю, и сейчас хорошо снимать видео. К сожалению, нету штатива, вот как для фотоаппарата, да, не на что поставить. И когда я себя вот в этом углу снимаю, вижу, что лицо темное, да, поэтому тот светильник я положил просто на пол, чтобы он светил на потолок, и вам, чтобы что-то было хоть чуть-чуть более-менее лучше видно. Так, давайте сюда подойдем, попробуем. Этот материал подсыхает, но еще сыроват берется, да, а этот сверху еще такое. Ну, попробую пригладить. Прошло минут 10. Вот здесь я приглаживал, видите? В принципе, мне уже можно начинать приглаживать. Итак, ребята, гладить-то я глажу, но я вам скажу, что вверху мне в некоторых местах даже попересыхал материал. Чуть-чуть много подождал. А так заглаживается отлично вот здесь внизу. Сейчас я вам покажу. Но опять же, если материал пересох, ничего страшного, его можно смочить и пригладить. Но я с собой не взял брызгалку, поэтому я беру губку, если мне где-то надо, и увлажняю материал. Я говорил, работает по принципу Корееда. Вот у нас набрыз наш, и затираем, смешиваем цвета. Не обязательно затереть ровно, могут быть где-то какие-то ребрышки. Не ребрышки, могут быть где-то пятнышки не затертые по углублениям, но не должно быть ребрышек, которые когда наносил шпателем. И вот получается у нас такой эффект, цвета смешиваются. Плюс пластмассовая терочка, видите, немножечко переворачивает этот камушек, и у нас получаются продирчики, как на бетоне. Вот, просто выравниваем материал. Значит, мне буквально капельку здесь затереть и покажу поближе все. Вот здесь, видите, захотел капельку подмочить. Ну вот, ребята, думаю, вам видно небольшие такие углубления, царапинки от этого шпателя. То есть камушки переворачиваются, делают такие небольшие продирчики. Есть такое дело. Значит, ребята, если пластиковый шпатель у нас выравнивал, делал какие-то царапинки, так, кельмочка моя, вижу, то уже венецианский шпатель царапин у нас делать не будет, а будет только уплотнять материал. Поэтому я начинаю его просто уплотнять до более равномерной поверхности. Видите, уже совсем звук другой не слышно, чтобы камушки вращались. То есть я заканчиваю работу с материальчиком. В принципе, что можно сказать? Можно сказать, что камин у нас уже готов. Имитация бетона у нас уже сделана. Внизу, понятно, сыроватый во всех углах. То есть довожу до ума. Протянул здесь, проверил. Также здесь. Смотрю, чтобы угол был заполнен. Если мне что-то не нравится дальше по цвету, вот здесь, например, могу чуть подмочить. Цвет еще подмешать. И пригладить. Ну, этот угол после высыхания можно и прошкурить, но зачем его шкурить, если мы его сейчас уже можем с одной стороны, с другой и вывести. Значит, ребята, сейчас я уплотняю венецианской кельмочкой
И на этом подробно не останавливаюсь. Хорошо я, ребята, загладил, полностью мне нравится. В углах где-то сыровато, еще можно пригладить, но венецианская кельма уже не тянет материал. Там меня хоть видно. И в принципе можно, я говорил, можно сказать, камин у нас уже готов. Где-то по углу можно проверить, добавить вот здесь вот. У меня что-то высыпалось. Но это все будем делать не спеша. Ой, секундочку, содрал. Вот. Но готово. Но у нас, помните, я говорил, у меня еще есть беленький мармаринчик. Если на камин посмотреть, он вроде готовый, но его мы сейчас можем немножечко приукрасить. Поэтому я беру губку морскую. Я не знаю, мне на мастер-классах показывали наносить это дело, набрызг они делали. Я попробовал набрызгом, мне не понравилось. А морской губочкой я могу себе раскидывать где, что и как хочу. Небольшие такие пятнышки. Это этот же материал. Создаю, например, вот такие вот пятна посветлее чуть-чуть. Пока их чуть раскину, то есть для красоты, потому как те цвета у нас более-менее смешались, да, можно было серый еще куда-то раскинуть. Но дело в том, чтобы не был сильно светлый бетон. И вот я, например, нанес, и этой же кельмой сразу эти цвета смешиваю. Вот. Стараюсь, чтобы не было таких видимых пятен острых. Но по цвету уже все будет меняться и все будет смотреться гораздо интереснее. Смотрите, вот так вот взял бетончика нашего. Он идет в базовый цвет, его белый. Вот морская губка. Прямо так он густой. И вот смотрите, буквально вот так вот раскидываю как-то цвет. Я потом буду отходить, это я вам буду показывать. Я где-то буду добавлять еще и чисто черный. Иногда надо будет подождать здесь пару минут, чтобы пригладить. У меня материал уже просто... Этот бетон серый уже хорошо подсох, поэтому я приглаживаю сразу. Видите, чтобы вот так вот размазал, чтобы не было вот этих пятен острых осталось, а вот такие вот как бы перелив. И оставляю. Дальше, если буду сильнее приглаживать, цвета могут смешаться. А так у меня получился оттеночек. После высыхания, конечно, серый цвет сильно посветлеет, ребята. Ну как сильно? Ну, приблизительно не в 2 раза, но посветлеет хорошо. Это... Если сравнить, я не знаю, насколько видно, это те же самые цвета, видите, насколько он становится светлее. Поэтому я сейчас отхожу. Сейчас у меня есть время играться с этим материалом. Как играться, чтобы вы поняли меня правильно? Сам материал здесь еще на стене сырой. И я могу сейчас добавлять и светло-серый, где мне понравится, и могу добавлять и белый. И также у меня еще есть чисто черный краситель, не чисто черный краситель, чисто черный бетон. Тоже где-то его могу добавлять. Сейчас у меня времени сюда, ну гарантия час. Могу отходить, рисовать, приглаживать и так далее. Сейчас нарисую беленьким, пройду, буду отходить, смотреть куда что надо. И потом еще остановлюсь на черном цвете. Это белый цвет я раскинул. Его, конечно, не настолько видно, но после высыхания, ну, видно, что уже не есть такой равномерный оттенок, понимаете? Смотрите, если показать вот там вот сверху виден белый цвет, да? Здесь его больше появилось, здесь где-то снизу, но снизу у меня материал сыроват, надо еще возвращаться. Также здесь, вот в этом углу набросал, видите, такие пятнышки. Все нормально тут с бетоном. Единственное, переживаю, чтобы вот это не было сильно светлое. Но это не белый цвет, это серый, как есть бетон. Получился вот такой вот камин. И если на него посмотреть, я единственное, ребята, что хочу, наверное, вот этот вот угол сейчас затемну до темного и немножечко обведу его как бы белым. Поэтому, ребята, опять же мармарин. Очень много, не мармарин, а арт-бетон. Очень много красителя черного. И немножечко я этот уголок буду вот так вот затемнять.
Сам угол я, конечно, не попаду. Здесь есть и белый цвет, конечно, уже я хорошо вот сейчас стал его вижу. Ну вот, хочу его так вот затемнить. И я думаю, что так будет довольно-таки интересно. Просто сейчас отхожу, смотрю, думаю, куда бы его как еще протянуть. Здесь чуть-чуть надо будет подождать, потому что этот материальчик и угол сам сырой, и материал более жидкий, потому как много красителя в него дал. Надо было его положить на крышечку, чтобы он подсох. Тогда бы мне было легче его наносить. Так. Сейчас попробую сразу пригладить. Но я сомневаюсь, тут сыроватое все. Нет, легкими движениями можно смазывать. Остаются такие пятнышки, да. Ну вот как-то так. Вот. Нормально. О. И уже здесь будет все гораздо темнее. Неудобно восьмерочкой крутить в углу. Но остались у меня все равно какие-то такие темные грязные пятна. Здесь вот надо сильнее пригладить. Вот. Пускай будет такое до черноты. Ну и сверху, как я говорил, немножечко обведу таким белым. Вот так вот. Вот. Чуть-чуть, капельку. Все. Рисовать я уже ничего не буду. Абсолютно. Этот угол будет немножечко темнее, чуть-чуть ради контраста. Эта полоска пускай остается, если мне что-то не понравится, я могу ее и завтра исправить. В принципе, бетон нарисованный. Даже не буду добавлять ни белого, ничего. Мне остается подождать, чтобы он высох, и покрыть только воском. Поэтому я все это дело оставляю до завтра. Завтра приезжаю, покрываем воском. Камин, ребята, у меня высох. Сегодня второй день. И получился совсем другой цвет, совсем другой оттенок. Такой, какой и должен быть бетон. Сейчас видны уже углубления, видите, и грунтовочки такие более темненькие, как я и хотел. И видны белые пятнышки. Все. Очень шикарный, прекрасный вид. Все, как я и хотел. И мне осталось его покрыть только воском. Воск я буду применять для наружных работ от Бродеко. Акриловый полуматовый воск вакс. Воск, как всегда, буду наносить поролоновым валиком. Хорошо размазываю так, чтобы попадало в углубление. Видите, немножко темнеет, но после высыхания наберет свой цвет обратно. И после нанесения, как всегда, снимаю вот таким вот резиновым автомобильным скребочком. Разглаживаю его. Видите, появляется такой небольшой глянец. Но мы подождем, чтобы он высох. В углах, ребята, я не сказал, конечно, промазываю кисточкой обязательно. Я последнее время воски не наношу ни губкой, ни кисточкой, вот разве только что в углах. Если губкой наносить, часто бывают видны следы, особенно на венецианских штукатурках, от нанесения губки, вот эти вот разводы. Поэтому, а когда наносите валиком, то таких следов не остается. Видите, все происходит очень быстро. Я, видите, даже не переодевался. Рубашку только снял, потому что тепло, и все. Потому как работа осталась чистая. Сколько тут? 5 минут. Перед нанесением я единственное, что не сказал, когда пришел, я взял наждачечку 200-ю и аккуратненько по углу прошел, буквально пару движений. Потому что все равно где-то были какие-то выступы, так сказать, материала. Вот, видите, все происходит очень быстренько. Ну, воск нам нужен для того, чтобы можно было делать влажную уборку. Ну, и вид немножечко, конечно, другой с воском. Видно, что чем-то покрыто. Есть вот буквально сколько тут. Вместе с видео 10 минут. И вот так вот снимаю.
Хорошо снимаю, чтобы не было нигде разводов. И вот таких вот полос от воска, чтобы не оставалось. Все. Единственное, что он сейчас чуть подсохнет, я его протру тряпочкой и попробую еще, ребята, ради интереса. Этот воск никогда не пробовал полировальной машинкой. Чуть протереть. Протру его еще полировальной машинкой. Ну и для того, чтобы, ребята, я мог полировать полировальной машинкой, жду его полностью высыхания, чтобы в углублениях он уже был сухой. У меня есть фен, я даже феном немножечко подсушу, чтобы не сидеть здесь лишний час. Это нужно для того, чтобы полировальная машинка во время полировки не забивалась, чтобы насадочка, не полировальная машинка, а насадка на полировальной машинке оставалась сухой и смогла нам полировать этот воск. Хочется честно, ребята, сказать по полировке. Возможно, эти воски не полируются. Здесь не добавляется такого большого глянца. Но появился вот так вот, смотришь, какой-то такой, знаете, как на бетоне действительно есть такие какие-то проблески. Поэтому желательно все-таки этот воск полирнуть. Я очень доволен, что я это дело сделал. Хотя, думаю, и без полировки, возможно, был бы такой же самый эффект. Я очень остался доволен проделанной работой. Мне нравится такая работа. Кроме того, данная работа понравилась и заказчику, ну просто все в восторге. Поэтому пробуйте, ссылочку на материалы оставлю в описании. Очень прекрасный получается бетон. Кто смотрел мои видео, ребята, помните, в этой комнате у нас нанесено декоративное покрытие ветра со светоотражающими шариками. Поэтому было решено здесь на камин нанести такой бетон, чтобы его немножко выделить. Ну а на сегодня у меня все. Спасибо вам большое за просмотр. Всем вам удачи и добра. А мне осталось только сделать фотографию на память.